Друзья, всем привет! Сегодня поход исследовательский. Хочу посмотреть парочку штолен у подножия горы Трезубец. Сейчас к речке спустился, умылся. Наверное, на обратном пути эту речку более детально покажу. То есть здесь она протекает в таком вот узком ущелье. Вот эта дорога ведет на разрабатываемый ныне карьер, а штольни находятся где-то слева, надо будет их сейчас поискать, но здесь я вижу, что крутой скальник. Чуть дальше пройдемся. На карьер тоже заглянем, посмотрим, в каком состоянии. Но сначала давайте искать штольни. Так, вот она первая. Ну что, нормальный проходик. Сухая. Сейчас я переоденусь и пойдемте ее исследовать. Друзья, хочу вам порекомендовать канал «Истина в пути». Это канал о пешем и водном туризме. Там вы найдете много интересной и полезной информации. Обзоры снаряжения, изготовление самодельной снаряги. Они увлекаются рыбалкой и охотой, а также покажут много вкусных рецептов походной кухни. Они только недавно вернулись с Урала, видео уже на канале. Все, кто заинтересовался, подпишитесь на ребят. Ссылку на канал оставлю в описании. Так, вот это летучая мышь. Смотрите, такая маленькая. Свод довольно низкий. Я вот здесь вот встал в полный рост. Сейчас я вам покажу. Вот. Значит, я стою в полный рост. Но буквально чуть назад я на корточках шел, то есть там уже невозможно было пройти в полный рост. И дальше здесь тоже низко. Ребят, это не полноценная штольня. Ну, смотрите, сколько этих кузнечиков или сверчков, кто это такие. В общем, это что-то типа геологоразведки. Но достаточно быстро заканчивается. Тут у нас в конце типа лужа, родник, не знаю, что это. Вот. Но в целом свод сухой, то есть с потолка не капает. Нигде ничего не обваливается. Более того, смотрите, здесь нету остатков крепи, нету остатков от шпал и очень узкий штрек. То есть это исключительно ради разведки. Ничего здесь добывать не собирались. И, видимо, ничего не нашли и тормознулись метров через где-то 50-70 от портала. Радиационный фон слегка выше, чем на улице. Максимальное значение было 33 микрозиверта в час. То есть здесь есть все-таки признаки радиации, в отличие, допустим, от той штольни, которую я в прошлый раз осматривал на берегу Черной Балки. Там большая была штольня, сильно завалена, вообще такая довольно сложная. Кому интересно, ссылка на то видео будет в описании. Но там радиации не было вообще. То есть внутри штольни фон был ниже даже, чем уличный. Где-то в районе 10
сотых микрозиверт в час. А здесь фон присутствует. Можно наблюдать, как пробивались в эту штольню такие вот отверстия с определенной периодичностью идут. С другой стороны аналогично. И неподалеку должна быть еще одна штольня. Сейчас я пойду искать. Я так думаю, что вон туда, даже возможно, что между вот этими скалюками. Давайте пройдемся. Здесь я обнаружил шахту, она очень глубокая. Давайте попробуем показать. Близко подходить опасно. Но сама штольня отмечена чуть ниже. То есть она где-то должна быть там, вот на склоне. Я туда не смог пройти, поднялся выше. Возможно, это один из ее выходов. Это может быть такой вентиляционный ствол. Приподнялся еще выше, потому что заметил, что здесь такие скалы, под которыми, ну, теоретически что-то может быть. И действительно здесь, похоже, вот это вот копали. Единственное, что либо его засыпало, либо здесь сразу остановились. Но это явно такое искусственное происхождение. То есть, я не знаю, вот с этой стороны давайте я вам покажу. Видно, что есть яма. И вон отверстие бурили. Похоже, как были в той штольне. И вот я уже на этих скалах. Отсюда открываются довольно-таки симпатичные виды. Сейчас еще чуть выше поднимусь. Вряд ли я найду штольни, но просто интересно, потому что действительно есть такие обзорчики. Впереди я вижу красивые скалки. Прямо с леса торчат. Но их сквозь деревья хорошо мы не рассмотрим. Вот, в общем, самая высокая точка. Локальный пик. Дальше идет спуск. Я туда уже не пойду, но здесь тропа. А тропа, скорее всего, на трезубец поднимается. Я по ней не ходил, но я знаю, что здесь есть альтернативная тропа снизу. Вон они, эти скалы трезубца. Но это еще не самые основные зубья, они выше должны быть. Тем не менее, это уже довольно приличная высота. Я думаю, что можно там выйти на смотровую, где сосна растет. Еще одна шахта, правда не глубокая. Вполне можно предположить, что это тоже попытки такой разведки, только не горизонтальной, а вертикальной. Снова провал. Так, я все-таки хочу найти портал в штольню. Мне надо туда куда-то заворачивать под скалы. Как под них пролезть, непонятно, потому что здесь круто. И все-таки я ее нашел. При этом пришлось вот оттуда спуститься, очень круто. Самый прикол, что вот одна дорога здесь рядом. И надо было снизу, наоборот, подниматься. Ну ладно, пойдемте. Пойдемте ее осматривать.
Можно наблюдать такие же точно отверстия в стенах. И это опять-таки тупиковый штрек. Причем он еще короче предыдущий. Добурились до интересной породы. И здесь остановились. Видимо, такая порода сигнализирует о том, что дальше ничего интересного не будет. Но смотрите, сколько в конце этих отверстий. И в них закладывается динамитная шашка. Все это подрывается. И таким образом можно дальше продвигаться. В ультрафиолете что-то прорисовывается. Зелененькие, фиолетовые какие-то пятнышки. Но определенных структур крупных здесь нет. В общем, несмотря на то, что хоть предыдущие, что ли, очень короткие, предыдущая все-таки была поинтереснее. Немножко длиннее там как-то. Симпатичнее, в общем, было. И летучие мыши присутствовали, тут ничего нету. Поляна золотоискателей. Сейчас собираюсь сходить на карьер. Вот эта дорога как раз меня туда выведет. Глянем, что там делается на карьере. И затем еще парочку интересных объектов я хочу сегодня посетить. Хорошая лошадка. Ну что же, потихоньку подхожу к карьеру. Я не знаю, дальше смогу пройти или нет. Стоят запрещающие таблички. Но если на входе нет охраны, то можно будет зайти. Судя по всему, там обеденный перерыв, что ли. Хотя время только 11 часов. Не слышно, чтобы техника работала. В общем, дошел до будки охранника. Самое интересное, вот там дверь открыта, он там сидит, телевизор смотрит. Похоже, меня так и не заметил. Вот. Ну, дальше я уже не пошел. Там пара рабочих какие-то шланги протягивают. Вообще затишье полное. Буквально охранник и двоих рабочих я увидел. И настало время обеда, спустился к речке. Здесь перекушу, немножко отдохну. В этом месте течение довольно спокойное, и река разливается, то есть ее фактически здесь перейти можно. А там, где я с утра спускался, там узкий каньон. Я в этот каньон еще вернусь, и мы его более детально посмотрим.
Ну, давайте бегло осмотрим речку в районе ущелья. Вот здесь начинается бурное течение, русло сужается. В данном месте уже глубоко. Если там, где я обедал, в принципе, можно было бы перейти где-то по пояс, наверное, максимум, то тут глубина приличная. Также можем пройти на ту сторону моста. С этой стороны течение спокойно, но русло также глубокое, то, возможно, еще даже глубже. Река протекает в узком гранитном ущелье. Но самое красивое гранитное ущелье начинается дальше. Туда. И мы его сегодня еще посмотрим. И еще одна, третья по счету на сегодня штольня. Тоже вход, портал низкий. То есть можно предположить, что она имеет такую же конструкцию, как и две предыдущие. Да, в общем, примерно то же самое. Смотрите, вот этих вот дыр еще больше здесь. И буквально все усеяно. То есть, видимо, хотели расширять проход. Затем это оказалось не нужно. Присутствует типичное эхо. Надо пригибаться. Свод довольно низкий. Даже ниже, чем в двух предыдущих штольнях. Так, лужа с водой. Типичные представители фауны. Паучки, сверчки, бабочки. Летучих мышей. Есть. Только хотел сказать, что нету. Смотрите, спряталась в норке. Симпатяшка. О, тут эхо сильнее выражено, чем предыдущий штольник. Прям басы. Акустика очень мощная. И вот просто говоришь, и эхо, гул просто стоит. Так, какие-то потеки белого цвета. А вот и конец. В конце мы имеем некоторые желтые такие вот вкрапления. Смотрите, какие ярко-ярко-желтые. И вот это вполне возможно, что есть как раз-таки уран. Ну, дозиметр. Сейчас посмотрим, что нам показывает. Ну, примерно 28 соток. Примерно как в первой штольне сегодняшних рассмотренных. Так, вот это надо подсветить ультрафиолетом. Здесь опять-таки в самом конце лужа, типа родника. И данные желтые крапления, они в ультрафиолете вообще никак не отсвечивают. Мы видим здесь такие вот светло-зеленые точки, которые, в общем-то, были и в тех штольнях. Фиолетовые, такой налет фиолетовый. И светло-зеленые точки. Желтых вкраплений вообще не видно в ультрафиолете. Так что это у нас не уран. Возможно, это сера. Так, а теперь я хочу сходить. Тут неподалеку есть ручей товарища Сашкова. Если в нем есть вода, что не факт, кстати,
то там должен быть водопадик. Водопадик было бы интересно глянуть. А здесь он назван ручьем Коваленко. Видимо, они со Шковым спорят, чей же это ручей. Может быть, у него два первооткрывателя. Так, ну в ручье воды мало, но вода есть. Так что стоит подняться чуть вверх по руслу в поисках водопада. Смотрите, какое препятствие. Вот тут глубоко, я думаю, что может даже по пояс будет. Здесь не обойдешь. Скользко, круто. Ну, камень не скользкий, но уклон такой, что все равно съедешь. Я сейчас думал сверху, может быть, попробовал, но там немножко опасно. То есть здесь, если соскользнешь, сорвешься с этого каменюки. В общем, пришлось мне по пояс раздеваться. И пойду купаться. Очень скользкое дно. Там, смотрите, какой-то ил. Надо аккуратно. Водичка холодная. Так, ну все, дальше камеру я выключу, потому что мне здесь нужна будет вторая рука. Попытаюсь выгребться, там будет по пояс однозначно. Но вот здесь около берега по колено. Такой вот симпатичный каньончик. Я не стал пока одевать штаны, потому что мне обратно опять-таки преодолевать этот участок. Ну и, собственно, вот он, водопад. Та цель, которая лез по этому каньону. Местами довольно опасные были скользкие участки, узкие очень. Вот, тем не менее, до него добрался. Неплохой водопадик, мне нравится. Причем сейчас воды довольно мало в речках, многие ручьи вообще пересохли. А смотрите, так довольно-таки бурно течет вода здесь. Представляю, что будет весной. Я думаю, что здесь весной просто так все накроет водой, но, соответственно, сюда и не дойдешь. Потому что сейчас я назад развернусь и покажу, откуда я сюда залез. Вот из этой расщелины. Если там будет поток воды, то не залезешь, просто будет сносить. В общем, друзья, я на дороге. И сейчас иду до ближайшего поселка, примерно километров где-то 5-6 отсюда. На 1,5 часа где-то пройду. Этот отрезок дороги достаточно интересный.
Здесь река вообще в узком ущелье. В итоге видим очень бурное течение. Внизу знаменитый гранитный каньон. Очень симпатичный пейзаж. Друзья, ну все, я добрался до поселка. На этом поход, или даже, так скажем, прогулка сегодняшняя подходит к концу. Благодарю всех за просмотр. Оставайтесь на канале. Будут новые походы. Всем пока.